Александр Андрюхин. Я до рассвета здесь мог бродить. Вот серый дом со старенькой калиткой, со шпилем флигель, а точнее с пипкой, скамейка, чтобы душу бередить. В саду дорожка выложена плиткой, но на нее нам больше не ступить. Горит окно, но прошлое в муку смолола осень, как тебе известно. Бывать опасно здесь мне и нечестно, но только не бывать здесь не могу. Без этого клочка земли мне тесно, в большом миру, живущем на бегу. Давлю ледышки звонкие ногой, с березы ворон смотрит осторожно. Что, ворон, брат, тревожно и безбожно, когда среди разумных ты изгой? Все слишком поздно, сложно, невозможно и глупо. Я женился на другой. Что миновало, уж тому не быть. Над головой тучи, в сердце льдинки, которые томные блондинки уже не в силах даже растопить. Но если насмерть заметет тропинки, кто? Кто запретит сюда мне приходить? Не дай тебе вот тем же заплатить, как бестолково дни мои влачатся. На этой фразе все должно кончаться, поскольку обрывается здесь нить. Жизнь запретила мне с тобой встречаться. Но кто любить мне сможет запретить?